Ну, найперше, мені здається, чого досягла опозиція, це дотримання такого підігрівання інформаційного поля. Тому що іншого ефекту, навряд чи варто сподіватися. По суті, опозиція відтанцювала свої ритуальні танці. Цього потребують ну, певні правила, скажімо, політичного театру, і від цих дій і залишається відчуття політичного театру. Тобто, коли опозиція це відзеркалення влади, то якою б ми, ну яким би кривим дзеркалом не було дзеркало влади, виглядає так, що дзеркало опозиції ще кривіше. Слід очікувати таких саморитуальних танців. Тобто, по суті, нинішня опозиція, вона створена для того, щоб отримати владу. Але оскільки владу не дають, то вони не отримують владу. Це буде це буде. Скажімо так, прохання чи намагання отримати владу. А реально мені здається, що якраз за цими ритуальними танцями з'явиться абсолютно несподівані персонажі, які включаться в кампанію. І оці попередні заготовки особливо дивною виглядає спроба розділити мажоритарні округи між своїми. А вспомним, сколько в каждой из оппозиционных партий я донорил, и сколько я амбитных партийцев. Как этот баланс выдержать? Его выдержать невозможно. Оппозиция – это не сколько вздохи и ахи в парламентском буфете, на каких-то скамейках политических офисов. Это прежде всего воля тех здоровых, качественных программ, которые могли бы родиться, если бы они объединили свой креативный ресурс интеллектуальный ресурс и так далее. Но поскольку я не вижу вот этого нерожденного ребенка, его не показывают даже в УЗИ в политическом, в какой-то проекции. Поэтому я не понимаю воли каких программ, воли каких доктрин, воли каких представлений о будущем сегодня объединяет оппозицию. Поэтому первая моя ассоциация или ассоциативная связь подсказывает мне, что наверное, пока это весьма маловероятно. Вторая ассоциация связана с некими романтическими стихами, когда-то популярными, где известный поэт говорил, что, опять-таки, любовь – это не тогда, когда влюбленные смотрят друг на друга, а когда влюбленные смотрят в одну сторону. А у меня такое впечатление, что наша позиция и здесь как бы нарушает вот, правила такой хорошей, добротной любовной игры. Смотрят они не в одну сторону, не в сторону единого будущего, не в сторону единого мировоззрения, не в сторону единого плана развития страны. Социального, культурологического, какого угодно. А смотрят друг на друга. Кто-то друг другу подмаргивает, говорит, может быть у нас там могут возникнуть отдельные какие-то откатики, проектики, отдельная своя политика, отдельные свои списки, отдельная своя, своя мажоритарка. Кто-то делает друг другу большие глаза. Что, как, как, сколько, ты чего там претендуешь на такое количество мажоритарных округов, ты что, ты, чем ты заработал? И откуда у тебя деньги? И вообще кто ты такой? Поэтому и вот вторая моя ассоциация тоже говорит о том, что я пока не вижу то направление, когда бы вместе дружно встали, посмотрели, увидели одно будущее и начали на это будущее работать. А пока оппозиция выполняет роль лежащего полицейского. Она легла бревном поперек власти, дороги власти, тормозит движение, при этом не говоря, верно это движение, неверно чем оно заканчивается, для кого оно заканчивается и так далее. Не было случая за всю историю, к сожалению, новой украинской оппозиции, когда объединение не заканчивалось иногда взаимными обидами, иногда взаимной ненавистью, иногда взаимной антипатией, но почти всегда отсутствием единых проектов.